изнасиловать дубинкой. Так, Помогите! тихо, Борис, Помогите! Ой, что спасибо происходит? большое. Спасибо Виктор большое. Блуд, Рукоблуд? Он насильник, пацаны. Он... Вот, Борис докажет, он за мной с дубинкой гнался и с таким смехом истеричным. Это стропон. Борис, получится говоря... Ладно, не буду. Виктор Блуд, Рукоблуд. Какое имя вы бредите? Он дерется, пацаны. Он дерется, пацаны. Так, Виктор, успокоились. Виктор, Ладно, Он окей. Саню ни за что вообще, он Саню ни вы за сейчас что. Меня выговор Борис, получите. Борис, ты меня оглушил. Что за Борис, кровь, пацаны, это мои месячные, подождите, сейчас вытру. От души. Виктор Блуд, Рукоблуд. А вот незачем домогаться до детишек. Блять, его же откинут. Так, что у вас случилось здесь? У Виктора Так, флягу адекватнее сорвало. общаемся. Подождите. Так, Какую так, флягу Что? сорвал? Что вы Честь. несете? Адекватнее общайтесь к нашему сотруднику. Чейз, подожди. Я. Смотри всю ситуацию. Я не к нему. Виктор Блуд, а.к.а. Рукоблуд, хотел меня изнасиловать дубинкой. И туда и обратно пробежал, вот смотри, вот от этого конца до того конца, туда-обратно пробежал с дубинкой. Я попросил Бориса меня защитить от изнасилования. Мы прибежали. Меня почти изнасиловали вон за той клеткой, сеткой рабицей. Виктор Блуд, Рукоблуд, что вы делаете? И потом, Слышь, Кью. и потом Борис, О. получается, меня защитил. И потом, когда Виктор Блуд, а.к.а. Рукоблуд, МС Да я Хованский тебя встал, обниму. Да я тебя обниму. он начал начал быковать на Бориса. И Борис по правилам, вообще по уставу, наказал этого Саня Ебанашкин Виктора кушает какашку. Блуда, а.к.а. Рукоблуда. Мия Сваровский, я хотел вам исполнить трек. Мне сказали, вы оцените. Так, подождите, текст помню. дайте тишину, дайте тишину. Нюхал. Подождите. Тишину дайте. Фракции есть здесь? Ч-ч-ч. Записывай, записывай. Дайте Сорок ДПД, я отвечаешь. доживу, пацаны. Тихо. Давайте, Тихо. я жду.